Котенок нежился возле мамы, наслаждаясь ее заботой. Они лежали в уютном парке, рядом с жилыми домами и детской площадкой. Местная бабушка решила покормить животных. Она подзывала всех бездомных котов, и вскоре куча хвостатых друзей столпилась у ее ног. Она вывалила что-то похожее на паштет и ушла. Из окна она наблюдала за жадными хвостиками. Коты быстро накинулись на паштет, ведь даже в летнее время сложно найти достаточно еды. Котенок есть не стал, точнее не успел, так как заигрался в кустиках неподалеку. Мама быстро вернулась, но что-то в ее поведении изменилось, она шла сильно шатаясь, а изо рта потекла пена. Глаза стали закатываться, не дойдя до малыша несколько метров, мама-кошка свалилась с ног и затряслась. Котенок подбежал и начал мяукать и плакать, кошку трясло несколько минут, а потом она перестала дышать. Малыш не понимал, что случилось, он ходил вокруг нее, толкал лапами, покусывал и снова пищал, но не мог разбудить маму. Бабушка добавила отраву в еду, ей надоели орущие под окнами бездомные кошки. Котенок 3 дня лежал в кустах рядом с телом мамы и только плакал. Он был обезвожен и хотел есть, но никак не мог оторваться от нее. Мимо проходил парень лет 20 и случайно наткнулся на маленький комочек. Котенок зашипел, но парень все равно протянул руку и схватил грозного зверька. Посадил его в рюкзак и отправился домой. Его девушке это соседство не понравилось, она ненавидела животных, но ему сказала, что любит их всей душой. Котенок быстро освоился, но девушке это не понравилось, она откидывала котенка, когда тот терся у ее ног, ожидая ласки. А когда он оставил затяжку на шторе, пытаясь поймать муху, ее терпение лопнуло. Когда парень уходил на работу, она начинала пинать кроху и кидать об стену. За любой проступок котенка она окунала его в воду и держала, малыш захлебывался, а иногда терял сознание. Котенок шарахался от нее, а когда дома был хозяин, малыш не отходил от него ни на шаг, стараясь не попадаться девушке на глаза. Переломным моментом стали испорченные сапоги этой дамы. В это время хозяина не было, и разъяренная девушка побежала к котенку. Он забился под кровать, но это его не спасло. Рука девушки тянулась за ним, он лишь безнадежно вцепился в пол. Девушка вытащила котенка за хвост и пошла с ним на кухню. Она засунула бедняжку в морозильник, писка было не слышно, а крепко закрытая дверца скрывала ужасную картину. Целый день котенок провел там, шерсть примерзла к холодным стенкам. Он не мог двинуться и под вечер потерял сознание. В это время хозяин был в командировке и не мог предположить, что его возлюбленная может такое сотворить. На следующий день она вытащила котенка, он не подавал признаков жизни и был холодный. Она кинула его в мешок и отправилась на железнодорожный вокзал. Недалеко от здания она подошла к рельсам. Быстро достав веревку, девушка привязала мешок прямо посередине. «Так поезд точно проедется по нему», — подумала она, спешно убегая с этого места. Брошенный котенок, под лучиками летнего солнца, потихоньку согрелся и стал приходить в себя, но выбраться он не смог и стал истошно кричать. В это время, прерывая крики котенка о помощи, на него уже несся поезд. В это время вдоль путей проходил Денис, мальчик лет 10. Он увидел какой-то мешок на путях и хотел пройти мимо, но заметил шевеление. Там что-то живое, а вдруг ребенок? Гудок поезда сработал для него сигналом, он в одно мгновение ринулся бежать. Мальчик судорожно отвязывал мешок. Там живой котенок, и он не мог его бросить. Поезд был в нескольких метрах от них, и машинист не смог бы ничего сделать, скорость большая и торможение будет слишком длинным. Денису в последний момент удалось выдернуть мешок и вместе с ним прыгнуть в кювет. Приземление не самое мягкое, он ушибся копчиком, заработал небольшие ссадины, но все это было не так страшно, как поезд. Отдышавшись, мальчик нашел в траве спасенный мешок, там сидел измученный котенок. Сердце подростка жалось, он так давно хотел такого малыша, но мама не разрешала. Сейчас он его спас ценой собственной жизни, поэтому мама должна разрешить. Они оба стояли на пороге дома, сын рассказал, что произошло, мама скептически отнеслась к рассказу, но видя, как он переживает, разрешила оставить малыша. На следующий день они уже шли от ветеринара, получив все инструкции. По дороге встретился тот самый машинист. Он отчитал мальчика и в то же время похвалил, мама не смогла сдержать слез.
Шло время, у парня появилась сестренка, все росли, и кот в том числе. В противоположной квартире жила старая бабушка, у нее были проблемы со здоровьем, она часто топила соседей, забыв выключить воду. Родственников у нее не было, приходилось справляться самой. Соседи все понимали и помогали одинокой старушке. Одним поздним вечером она решила приготовить себе ужин, включила газ, но вспомнила, что у нее нет масла и решила быстренько сбегать в магазин, совершенно позабыв о включенной плите. В это время семья занималась своими делами и ничего не чувствовала, но кот ходил, кричал, царапался и тянул маленькую хозяйку к двери. Родители ничего не понимали. Кот всегда вел себя хорошо, а сегодня все изменилось. Впрочем, они не стали обращать внимания, продолжив свои дела. Кот чувствовал опасность, и газ, уже наполнивший квартиру бабушки, начал просачиваться к ним. Хозяева не хотели обращать внимания, и он придумал, как помочь. Девочка играла со своим любимым плюшевым зайцем, а родители в другой комнате возились с ужином. Сын, спасший котика, гулял с друзьями. Кот схватил игрушку девочки и побежал к двери, прыгнув на ручку, открыл и побежал вниз по подъезду. Девочка тут же бросилась за котом. Бабушка в это время возвращалась с магазина и крикнула соседям, что девочка выбежала на улицу. Родители бросились за ребенком, и дома никого не осталось. Кот уже сидел на детской площадке, охраняя юную хозяйку. Бабушка, не распознавая запаха газа, пошла доготавливать ужин. Одно мгновение, спичка загорелась, пламя охватило квартиру и прогремел взрыв. Родители только добежали до дочки, как за их спинами подорвались две квартиры. Девочка закричала от страха, взрослые ее успокаивали, не отводя взгляда от квартиры. Еще минуту назад они были там. Прибежал Денис и, убедившись, что все живы, успокоился. Родители рассказали, как кот их спас. Мальчик посмотрел на кота и заплакал. Дорогие зрители, если вам понравилась эта история, обязательно поставьте палец вверх и поделитесь этим рассказом со своими друзьями. Если вы впервые на этом канале и еще не подписаны на него, рекомендую подписаться прямо сейчас, чтобы не пропустить очередную захватывающую историю.